Доброго ранку Виктории Мірінкові бажаємо из центра света чима дитини. И хотим узнать про фестиваль циркового мистецтва. правильно? Да. Так, который будет совсем скоро? 17 апреля на базе Запорожского государственного цирка пройдет фестиваль Дива цирк Дело в том, что в Запорожье 7 лет подряд проходит международный фестиваль Дива -Цирк» организаторами которыми являются Центр Мир Глазами Детей. На базе этого фестиваля проходили и конкурсные программы циркового искусства. И вот каждый год дети в процессе фестиваля спрашивали, а вот можно, чтобы в цирке? Ну, это, знаете, как определенная мечта каждого ребенка побывать именно на арене цирка, коли они занимаются этим искусством. И вот было принято Оргкомитетом решение, что мы попытаемся это сделать. И в этом году, благодаря руководителю Тамаре Викторовне, она в данный момент директор цирка, вот мы к ней обратились, с этой просьбой она нас поддержала. И процесс, как говорится, пошел. И вот уже как результат этого процесса, 17 апреля в нашем цирке соберутся дети, цирковые коллективы со всей Украины. Ждем поляков очень надеемся, что не испугаются и приедут к нам все-таки. Но... А каким, каким чином удалось залучить и их навіть, до этого? Дело в том, что Центр мир Глазами Детей дружит с очень большим количеством участников и стран мира, скажем так. В этом году на фестивале Девосвит, который проходит в ноябре месяце ежегодно, на базе городского дворца творчества, у нас были представители Германии, Польши, самые необычные представители были страны того это северная африка а вот были индусы и были чехи то есть как бы в принципе за годы вот пока мы занимаемся именно развитием детского творчества мы старались насколько могли пригласить как можно больше участников для того чтобы дети имели возможность творческого наверное знаете как Развитие не только в, вот в рамках нашей культуры, а именно, чтобы это дети были со всех стран. Первые, конечно, приезжали, это постсоветское пространство, Молдавия, Белоруссия, кто у нас, грузины, армяне. Здесь как бы вот, это уже становится мало, уже хочется показать ту культуру, которая для нас совсем необычная. Конечно, когда на сцену вышли представители страны Того, ну, это был фурор. Это совсем другая культура. В цирковом искусстве это школа. Все-таки школа Советского Союза, цирковая школа, она приблизительно очень похожая. Если есть представители той же Молдавии или Белоруссии, Здесь школа с нами похожа цирковой, именно циркового искусства. Поэтому, конечно, хочется, чтобы приезжали и представители других стран. Но это, как говорится, уже в перспективе, в будущем. А в этом году мы ждем большинство участников, конечно, со всей Украины. Очень радуемся, что приедут одесситы, приедут со Львова дети, с Киева. Ну, вот на данный момент я могу сказать, что будет представители 17 областей Украины. То есть это будет конкурсная программа, это будут какие-то номинации, какие-то призы, Конечно, конечно. Каким это ну, 17 числа в 9 утра начнется конкурсная программа. И она будет длиться аж до 5 часов вечером. Это большое количество участников. В жюри будет сидеть 8 представителей, профессиональных представителей циркового искусства в разных жанрах. Мы подбирали жюри согласно поданных заявок, то есть это было все от, отсмотрено. И вот каждая заявка в какой номинации была подано, такого представителя в этом жанре, профессионального циркача, мы приглашали быть в жюри. Вот. Чи будут выступы не только детей, а от власне, и кого-то больше майстерного? Нет, Фестиваль для детей. только для детей, для того чтобы дети имели возможность и просто вот даже элементарно выйти на арену цирка, это знаете такое для них уже это праздник. Вот, поэтому мы принципиально не хотели привлекать для выступления взрослых профессионалов, они имеют эту возможность как бы в рабочем порядке. Вот, а все вся наша деятельность она направлена именно на детей. Вот поэтому даже галоконцерт, который начнется в 6 часов вечера, вот он тоже только из тех участников, которых отберут члены жюри для участия. Во время галоконцерта будут детям вручены дипломы, подарки, сувениры. Вот, то есть, чтобы память у детей осталась. А 18 числа с самого утра все наши участники поедут на экскурсию по городу Запорожью, конечно, на Хортицу. Вот, мы благодарим клуб меценатов, которые нам помогают именно в организации именно экскурсионной программы, чтобы у детей осталась память не только о фестивале, а о городе Запорожье. Клуб меценатов «Миссия Граль», она вот, этот клуб только организован недавно, но они очень активно помогают нашему центру. Очень большое им спасибо. Наше тяжелое время – это такая редкость, в принципе. А сейчас уже уже репетиция, подготовка? Дети уже смогли почувствовать эту атмосферу? Они смогли уже спробовать себя на арене? Ну, это достаточно сложный вопрос, скажем так. Дети все приезжают с других городов, поэтому приедут они, конечно, только 16-го, кто-то 17-го утра. Так-то запорожских участников взагалее не будет? Почему? Четыре коллектива запорожских принимают участие, но они готовятся на базе каждой своей школы, но уже придут они только в конкурсный день. Условия должны быть для всех участников одинаковые, поэтому, знаете, ну... Должно все быть как у всех. Если не могут Львов, Киев прийти на нашу сцену и порепетировать... Заранее, значит, и наших надо лишить этой возможности, чтобы никто не сказал, своих любите больше, чем нас. Мы всех детей очень любим, стараемся вот, на протяжении всей жизнедеятельности Центра Мир Глазами Детей, мы старались, насколько возможно, дать проявить каждому ребенку в каждой своей отрасли, тем, чем ребенок занимается. За ходы нашей работы мы старались подбирать детей разных, давать возможность, невзирая на возраст детей, проявить себя. Очень радует, когда приходят предложения откуда-то, с больших фестивалей, за границей, откуда-то, где видели наших детей. Дело в том, что на всех наших фестивалях, на мероприятиях, какую бы мы ни проводили, мы всегда делаем видеозапись. Обязательно выкладываем на сайт devosvit.com.ua. И любой, в принципе, житель земного шара может посмотреть это. Ну, к сожалению, в основном они у нас идут на русском либо украинском языке, но тут уже, как говорится. А тем паче такой певный обмен досвидом, так? Да, ну в основном мы, конечно, пользуемся интернетом, но благодаря вот сайту и размещению на сайте всех видео выступлений приходят предложения именно с разных городов, с разных стран увидеть наших детей, представлять Украину за границей. В ноябре месяце я ездила с Викторией Рукалянской на а, межнациональный фестиваль наци... народных культур в Грузию. И а, мы впервые были в Грузии, и она, и я. И, в принципе, конечно, тот прием, который вот был нам сделан, ну, душа радовалась. А, Виктория пела песню на конкурсе «Ми Запорийский край». Мы его переделали уже на современный лад, немножко ускорили его. Вот, ну, скажем так, вся присутствующая Грузия танцевала вместе с нами, это радовало. Тобто есть -то возможность показать даже наших детей где-то да. за кордоном. А сам фестиваль в организации довольно масштабное действие. Насколько он в организации складный? Конечно, он сложный. Сложно, потому что это, в первую очередь, это общение. Сначала э, привлечь людей приехать в Запорожье. Тем более, на сегодняшний день очень многие просто боятся. И тем не менее, все равно вот. все одно, все одно Да, находятся, обожают, так есть. Все равно люди едут. В большей части, конечно, они едут знаете, как вот на просто человеческих взаимоотношениях, вот, э, звонят сами, вы же мама, скажите, все хорошо, конечно хорошо, неужели бы мы, э, если бы был хоть какой-то малейший риск для детей, мы бы позвали вас сюда, конечно хорошо. Мы должны объединяться, мы должны дружить, мы должны понимать, что э, вот эта дружба наша, она пока мы все вместе, взрослые, мы объединяем детей. Дети, глядя на нас, они дают нам возможность ощутить вот этот мир в душе у себя, и тогда мир будет вокруг. И поэтому фестиваль — это не только творческий потенциал, это потенциал дружбы, взаимоотношений, взаимопомощи. Это, знаете, это праздник души. Вот у меня в студии, у нас есть детская студия, творческая у нас дети говорят, каждый фестиваль это праздник души. Это радует, что детям это нравится. Когда тепло, тогда хорошо можно на хортицу выехать, мы даже такие вот делаем мини-питники, но ну, к сожалению сейчас погода такая будем ждать, что она нам скажет 17 числа, но если будет возможность, мы обязательно соберем всех участников. На якоїсь площадку для того, щоб имели мали можливість потанцевать, потанцювати, поїграти. Це дуже важливо. Тим не менш, дійсно, незважаючи на погоду, бажаємо, аби все вийшло, аби вдалося дійсно об'єднати усіх і емоційно, і душевно дійсно, зріднитися. І наостанок, розкажіть, чи можна відвідати цей фестиваль, коли де він пройде? 17 апреля в городському дворці. Простите в, Цирк, в да? цирке, да, да в государственном цирке Запорожском в 18.00 начнется гала-концерт. Все желающие могут прийти, полюбоваться детским цирковым искусством. Это не менее интересно, не менее захватывающе и порой даже более эмоционально, чем выступление взрослых. Потому что когда ты от детей не ожидаешь. Такого професіоналізму це завжди приводить в восторг. Дякуємо вам величезно. Навіть якщо ви не любите цирк, приходьте, приєднуйтеся до атмосфери єднання, до атмосфери творчості. Ну, дякуємо Вікторії Мірінкові, яка розповіла нам про фестиваль циркового мистецтва, дитячого циркового мистецтва. І мандруємо ефіром. Далі переходимо до наступної рубрики, якою вона буде. Дивіться далі.